Я всех вас приветствую. Вы на канале Пацан из 90-х. Смешно и пафосно. Новая рубрика, в которой хочется затронуть тему музыки. И хочется начать делать реакции, либо какие-то обзоры на клипы, либо песни каких-то исполнителей. Желательно начинающих. Просто я подумал, почему бы не начать этим заниматься, потому что действительно очень большое количество музыкантов, и хочется как-то их помочь им в пиаре. То есть делать вот определенные реакции на них, оценивать их творчество, и, быть может, когда-то заметит их какой-то продюсер или кто-то еще. Хочется помочь им в этом, и почему бы не сделать реакцию, не оценить. Что из этого выйдет в конечном итоге, неизвестно, но я такой человек, что я за любой кипиш, обожаю творчество, творчеством сам занимаюсь и готов как-то поддерживать тоже тех людей, которые занимаются усердно творчеством. Поэтому сегодня будет реакция на первый ролик. Это я нашел его в интернете когда-то и давно хотел посмотреть. Сейчас я его смогу посмотреть вместе с вами. Итак, Кашляючий Ед, 1991, Переклад 2018. Судя по всему, украинская группа, вроде как со Львова. Даже нет, это не группа, это рэпер получается. Ну что ж, посмотрим, оценим. Так, горят фотографии. Так, ну это по всей видимости был он. Пошли хихеты. Сумну музику не розбавить, ще один патерн. В кімнаті лампа мерехтіла, я її потер. Де випустив джина, він зацінив цей вчинок. Згадай бажання мали, я потім відпочину. Що би зробила ти? Я думав недовго і повернувся туди, де ти в паті носила Волгу. Рік 91-й, не брехала преса, я припаркував машину. Українського репа, кстати, Тато запропонував сигарету, ти сказала ні, Львів був не забудований, тільки зеленів. Якщо існує доля, тоді, мабуть, це вона. Ще одна нова пара запакована в целофан. Дуже мило, любов, полуничний желатин. Моя перша кімната, мама, в тебе в животі. Я просунув голову у світ, ти це не забула. Він мене не вразив, але альтернативи не було. Дати тобі води, я прилетів крізь густий туман, бо вибухне мені любов. Клевый эффект сделан на припеве. Если это припев, конечно, ну, вроде как припев. И звучит, блин, ритмично. Заберіть свої руки від неї, подати тобі води. На заднем фоне еще какие-то эффекты были наложены. Хочется понять концепцию ролика. 1991. Тут либо про Украину поет, либо про что-то своего детства. Я розкажу про майбутнє. Там сонце світить, але не для цього мамі сьогодні приїхав звідти. Мої перші кроки, бачу, як тане шоколад, який я пізніше в магазі. Капюшон поклав, ти не знаєш поки пасивно дивишся в коляску. Ти вже не так, кого мій тато ніжну ляску. 98-й рік, я в Миколаєві, вірив, сонце на стелі. Мафія валила вампірів, чому мама завжди сумна, питає в паті. А мами з'явилась нова подруга, звати Апатія. Що там далі? Візити до психіатра, в ампулах рідина, всюди шприци і вата, ліки попали в кров, але це не нежить. Я не дам цим лікарям тобі зіпсути все життя. Подати тобі води, я прилетів крізь густий туман, бо вимкни мені любов. Бо я не можу на тебе дивитись, мам, я рву білий халат. Заклинаюся слиною та кричу, кричу. Заберіть свої руки від неї, подати тобі води. Я прилетів крізь густий туман, бо вимкни мені любов. Из негативных воспоминаний, но тем не менее. Дивитись, мам, я рву білий халат. Заклинаюся слиною та кричу, кричу. Заберіть свої руки від неї. Все, конец. Общее впечатление классное. Припев запоминается, что самое, наверное, важно для любой современной музыки сейчас. Ну, сейчас 1 мая и 32 990 просмотров. И я вот думаю, то ли недооценили
песню, но мне кажется, такое должны на радио крутить, потому что оно очень ритмично. Ну, клип, собственно, тоже по телевизору можно украинскому показывать. В целом, блин, ну, классно. Есть еще очень много других работ этого исполнителя, но я уже в следующий раз включу, чтобы оценили. Что еще хочется сказать? Что-то тут не договаривает вот главный персонаж. Главный персонаж здесь, походу, сам этот кашляющий Эд. И вот читаю даже комментарии, и тут люди думают, что же он хочет раскрыть. И что значит вообще 1991. Либо это дата рождения Украины, либо он сам родился в этом году. И начинает петь про какую-то историю, которая связана с его семьей, с матерью. Вот человек оставил открытым этот вопрос. Ну и в принципе люди обсуждают, смотрят. Качественно снято, записано. Вообще голос, блин, классный, классный. В целом молодец. Это был обзор и реакция на песню «Кашляющий Эд» 1991. Советую слушать. Я уже, в принципе, закачаю себе в телефон. И будем продвигать, так сказать, крутых исполнителей. Не то чтобы продвигать, будем их больше освещать, потому что действительно заслуживают. Поэтому классный трек, советую всем. Білий халат, захлинаюся слиною, так кричу, заберіть свої руки від неї.